Инструкция для отдыхающих. Заливать костер надо вот так, начиная с камней. И смещаясь уже к центру костра. Заливаем тщательно. Берем палочку, переворачиваем угли, чтобы внизу не было ничего. Угли-бугли? Горячегося. Угли-бугли? Угли-бугли. Бугли-мугли. Обливаем костер Тщательно, да? по центру, да. Ну, шипят у нас только камни. И засыпаем это все дело вот так вот камнями. Чтобы у нас еще... Чтобы потом, блядь, леса не горели, урод вашу мать, ебать. Вот так. Бля. Могила. Инструкция окончена.